Т2 приготовил подарок тебе и тебе и тебе. Тем, у кого интернет, Гигабэк. Это как кэшбэк? Да, только Гигабэк. За любимый трек. Гигабэк, гигабэк, гигабэк. В соцсетях человек. Гигабэк. Кино и контент. Гигабэк. Делайте что угодно и получайте Гигабэк. До 30% потраченного трафика вернется в виде Гигабэка. Эксклюзивно от Т2. Ощути все грани удовольствия. Миндаль, воздушная кокосовая стружка в сливочном творожке, хрустящие шарики в сливочном йогурте. Выбери свой Даниссимо, и пусть весь мир подождет.